Всем привет, ребята! Сегодня я поиграю в Майнкрафт и поменяю скин, который я любила. Не важно, что у меня здесь скин по Майнкрафту. Буду вот этой. Алекс, назад. Извините, я просто чуть-чуть заболела. И я вот поиграю вот в вот это за 3 дня, в котором я не играла. Скажи, и чё вот это? Ребят, это фигня. Не то, что я хотела выйти в главное. Значит, вот это, короче, давайте поиграем. Скажите, житель! Это мой дом. Мой дом. Отошел. О, наковальня. Блин, что поделать? Здесь у меня жратва, Пеннивайзу. Ну, здесь лазурит. Больше лазурита, чем алмазов и золото, железо и этих, как там, изумрудов. Ой, кошечка моя. Вы так меня не пугайте. Мне еще удочку для вас надо сделать, чтобы вас рыбой этой дурацкой кормить. Почему с пауков не выпадает паутына? Ёп твою. Ёпта. Какой ёптачка. Бум. Я на самом деле играю без модов. Смотрите, вот. Без модов, как и положено Пеннивайзу, точнее Екатерине. Вот тут даже житель раз, житель два, житель трис и... Ой, вот еще один. И житель 4. Ой. Смотрите, здесь голубь. Мне надо одну земельчику. Блин. О. Твою мать. А меня бить ты не можешь. Уродина. Ура! О. Спасибо за внимание. Я вашего голома убила. Жители города, будет сегодня цунами. Будет? Ты заплатишь мне 1000 алмазов, 1000, понял? 1000. Я вам строю.
мы убили голема в этой серии. Ребят, если честно, я могу закачать, конечно же, этот, но мне надо... Этот, ну вы поняли, да? Кажется, все поняли. Вот это мод всякие. Вот это вы поняли, короче. Так, надо сундучок положить это все. Так, убери все. Уберись посередине экрана. Вот. Сейчас мы жареный стейк возьмем. А! Уговорись. Ты стой, уговорись уже. Угомонись. Сидеть. Вот молодец. А я пока весь покушаю. Извините, ребят. Зато я могу броньку себе скрыть. Но... Зачем мне доски? Тихо. Вроде бы здесь... Божечки. Ребят, смотрите, вот здесь сорвало теперь. И получается, я неправильно там все построила. Бесполезно. Я вообще вот сюда за растениями шла. Хотя можно вот по домам пошариться. Прикольно, но у меня там кошечки, вони за мной должны ходить. И кроватька там. Почему я так начала быстро бегать? Смотрите. Утопи. Бум, бум. А! Что тебе это говорит? В деревню. Ты что такая орешь? Кошечка. Ладно, ребят, если вы хотите продолжение про вот этих миленьких милашек, чтобы вы их увидели в следующем видео, то пусть наберется под этим видео 5 лайкосов. Ой, да, лайкосов. И пусть под этим видео где-то подпишись и не ленись, и лайк поставь. Да, всем пока. Пока-пока. Пока.